Вот такого вот звука не должно быть после мытья головы. Если ваш шампунь также очищает до скрипа, и вы думали, что это норма, я сейчас вас огорчу. Алиса, почему опасно очищать кожу головы до скрипа? Скрип означает удаление естественной защиты кожи головы, что приводит к сухости, раздражению и ломкости волос. Так понятно? Очищаю кожу головы до скрипа и думаю, что это ок, вы только ее пересушиваете, и она начинает вырабатывать еще больше кожного себума. Для ежедневного мытья лучше выбирать шампунь не глубокой очистки. Шампунь должен хорошо очищать, но не пересушивать кожу головы. Вот у меня, кстати, такой с кератином от Морео. Отлично подходит на каждый день. А вот уже раз в неделю можно очищать, так сказать, до скрипа кожу головы от излишков себума и остатков стайлингов. Это делается шампунем глубокой очистки, либо же с помощью пилингов. Иначе вот это вот все приведет вас, знаете к чему? А приведет оно вас вот к таким последствиям.